Цветочек рассорвем, аленький цветочек.
принимайте жениха. Эх, нет, сваты, мы так не принимаем. Давайте нам выйдем за невесту. Давайте. Ну, нате вам серебро на конфеты, мы люди не жадные. Ой, мало даете, мало. Дайте нам красненькую. И красненькую? Да. Ну, можно и красненькую. Ой, девочки, смотрите. Мало, все равно мало. Посмотрите, какая у нашей невесты коса красивая, дорогая. Давайте нам зелененькую. Давай. Ну, за такую косу можно и зелененькую. Ой, ну ладно, забирайте невесту. Да смотрите, не обижайте ее там. Бабуванская. Ездят по Ливане, ой-ой-ой-ой-ой, ездят по Ливане. Мамаричка Александрович, коника седлая, ой-ой-ой-ой-ой, коника седлая. Останечка Николаевна, выходит в питание, ой-ой-ой-ой-ой, выходит в питание. Ой, Манечка Александрович, куда хочешь? По старинному казачьему обычаю хлеб-соль принимайте, а наших молодых одаряйте. Первыми дарят отец и мать невесты. Дорогие наши дети, желаю вам любви и счастья и дарю вам на память рушник. Ты, мой сыночек, рано утром вставай, умывайся, красивым рушником утирайся и моей дочке завтра Дорогие наши дети, дарю вам деньги медные, чтобы никогда не были бедными. Давай, батюшка. Дарю серебро, чтобы в вашем доме всегда было добро. И дарю пару поросят. Дарят отец и мать жениха. Дарю тебе, дочка, копейку, чтоб родился у вас сын Андрейка. А еще дарю корову. Чтоб ты, дочка, рано утром вставала, корову доила, и моего сыночка парным молочком поила. Детки, дарю вам быков и сани, а наездника наживете сами. А тебе, сынок, дарю стрелом коня, чтоб ты ездил на скачку, но не заглядывал на чужую казачку, как я в молодости. Молодые, пришел поздравить вас дед. А дед? Дедушка приехал. Ну что, даю тебе бурак, чтоб ты не говорил на тесте, дурак. А тебе, внучка, цибулю, чтоб ты не крутила свекрухи дулю. Это все присказка. Желаю вам добра и счастья, и чтоб вы никогда не забывали своих корней. Ни отца с матерью, ни дедов, ни прадедов. И дарю тебе, внучек, плов, чтоб ты землю свою любил и хорошим пахарем был. Ну что ж, дорогие сваточки, подарились мы хорошо. А теперь давайте попляшем. Thank you.
дочки. Потанцевали, повеселились мы хорошо. А теперь пора молодым домой! Bye.
пара, сизый голубей. Они там сидели, порубались сизыми крылами, обнимались. Идет.